Добрый день, зрители нашего канала. Сегодня у нас Hyundai i30. Как вы все слышите, дизеление. Дизеление, причем довольно-таки хорошее, приличное. Я бы сказал, точно работает как дизель данный мотор. Ну и естественно расход масла. Давайте заглушим его. Послушайте еще раз. И будем глушить. Так, пробег заодно посмотрим по одометру. По одометру 195 тысяч. Так. Заглушим его, все это дело. Так, ну что, будем разбирать и попутно все дело вам показывать, что да как у нас происходит в цилиндрах, как себя чувствует цепь, головка и тому подобные вещи. Распредвал, интересно очень, да, как он там сохранился, коленвал. Все это дело вам покажем. Кстати, вот и еще один момент. Смотрите, если у вас брякает поршневая, то как раз таки на холодную, когда обороты маленечко завышенные, повыше, их особо не слышно, если прямо там не критичные задиры, то есть на КД моторах, она там, да, и на холодную, и на горячку, что там прямо катастрофические зазоры получаются после задиров. А на гамма-моторах, если поршневая, скажем так, подуставшая, то вот именно на холодную, когда прогревочные обороты, его особо-то и не слышно. Только они падают на рабочие обороты, там 750, да, прямо поршневую слышно на ура. А если у вас на холодную пробрякивает, а на горячую нет, то это муфты. То есть тут не надо путать эти вещи, муфты и поршня. На горячую поршневая, на холодную муфты. То есть как-то так. Ну что, будем разбирать и попутно все это дело вам показывать. Приступаем. Начали разбирать мотор. И что мы тут увидели? Топливную рампу снимаем. Буквально маленечко поддели. Все побежало в бензине, выпала форсунка. То есть вставили ее, потом смотрим на другие. Ну, я думаю, внимательно заметят, да? Вот это мы вставили. А вот так вот они были одеты остальные. Это что такое вообще? Кто здесь что делал? Они вставлены вообще неправильно. Защелки вверх ногами, естественно, они нифига не фиксируют и форсунки выпадают, поэтому здесь все у нас в бензине. Вот такие вот у нас ремонтники есть. Кто-то хорошо здесь поремонтировал. Так, ну, разбираем дальше, смотрим следующие сюрпризы. Так, ну что, поснимали все навесное. Клапанная передняя, крышка, мотор, в принципе, внутри довольно-таки чистый. То есть, ну, есть небольшой налет, но это совсем мизерный. Заливали масло турбосин в последнее время, хюндаевская, оригинальная черная канистра, не XT, а турбосин был. Цепь вытянута довольно-таки прилично, то есть натяжитель вышел хорошо. Сейчас натянули, то есть цепь поднатянули, решетку выщелкнули, и как бы видно, да, что вышло много. Поэтому, скорее всего, комплект цепи будет полностью у нас меняться. Так, по навесному никаких нареканий нет, по антифризу есть нарекания, непонятно, что вообще за жижа тут. Давайте покажем вам, что это такое, я не знаю. Вот это было залито. Видите, да, это не зеленый, не красный, это какой-то коричневый. Какой-то коричневый непонятный антифриз и темный налет дает на алюминий. Как-то так. Такие вещи, конечно, это все меняться будет. Все будет заливаться новым. Так, ну в принципе осталось немного. Сейчас снимаем цепь, снимаем распредвалы, достаем ГБЦ, смотрим на цилиндр. Ну там 100% фона не будет. Поршня будет болтаться, судя по звуку, очень сильно. Как-то так. Радиаторы, кстати, тут провод какой-то лежит, минусовой, да, ну видно, что они подзабиты. Вон он пух. Все это будет чиститься, сниматься, естественно же, чтобы не было потом никаких масложоров, залегания колец и тому подобное. Так, ну, работаем дальше. Так, ну что, сняли ГБЦ, что мы тут видим? Как и предполагалось, хона ни в одном цилиндре вообще нет. Идеальное зеркало. Поршня болтается. Вот здесь сейчас зазор будет в районе десятки. Кто там пишет, что в районе десятки на новых моторах? Что за бред вы пишете, ребята? Люди, наверное, вообще ни разу моторов вживую не видели разобранным. Пишут такую ересь вообще. Просто ересь. Вот десятка. Слышали, да, как он на горячую перебирает? В новых моторах такого нет. В новых моторах на холодную простукивают муфты и компенсаторы. Ребята, запомните. Не надо поддаваться вот на этих вот умников, которые вам пишут цепи, цепи, поршня брякают. Цепь не может брякать, она, скажем так, она шелестит. Брякать она ритмично не может. На горячую брякают поршня, еще раз говорю, на холодную муфты. Не может быть, что на холодную завели, чуть-чуть побрякала, перестала, это поршневая. Нет, это вот именно муфты. Поршневая она брякает на горячую. И на холодную, скажем так, и на горячую. На холодную хуже слышно, потому что обороты маленечко завышены. То есть, и как только падают обороты меньше 1000, их начинается хорошо слышно поршневую. Как-то так, это путать не нужно.
Осталось, в принципе, у нас 2 болта крепления, остальное все у нас полностью снято. Достаем блок, разбираем, смотрим на коленвал. Так, ну что, разобрали полностью мотор, что имеем. Коленвал, к сожалению, с выработкой. Шатунные, видите, да? То есть 1,5-2 сотки износа есть, стерла. Ну, по вкладышам видно, что они маленечко, скажем так, подустали. Поршневая, естественно, тоже вся подустала, изношена в ноль, скажем так. Поэтому как-то так, кольца залегшие, как и положено, скажем так, этим мотором. Блок будем точить в 0,5 автовелтом. Коренные тоже сношены, видно, да? Хорошо так подношены, поэтому вал в круг шлифуется, коренные 0,2, вал в круг шлифуется, поршневая 0,5 автовелтовская. Блок плоское шлифование, тоже сейчас покажем это все дело. Ну, как видите, да? Идеальное зеркало. Просто идеальное зеркало. Далее по поводу, даже так видно, покажем. Лампочку бы сейчас поднять бы, вот так вот. То есть в середке просадка есть, просадка причем хорошая. Ну, плохо на лампочку, в общем, видно. Блок тоже посерединке прогнут, поэтому плоское шлифование обязательно делаться будет. Сейчас головку посмотрим, разберем клапана, и на плоскость ровная, неровная она тоже. Ну, там в любом случае, скорее всего, тоже разблок уже делаем, значит головка тоже будет делаться, плоское шлифование. По поводу ремонта головки, сейчас будем думать, то есть сухарем выпускные, посмотрим, глубокие, не глубокие, или раковины уберутся, не уберутся, и там уже примем решение. Ну а так, в принципе, комплект цепи, вал в круг, то есть подустал, насос разобрали, там ничего такого нет, все с ним хорошо, не сношен. Поршневая автовелт 0,5 будет стоять. Так, ну, естественно, комплект прокладок. По головке сейчас определимся. Больше никаких вопросов не было. Ну, в принципе, тут получается, меняется в моторе все, что можно поменять, все будет меняться. Изрядно изношено, скажем так. Ну, пока на этом заканчиваем, то есть блок на завод у нас поехал, остальное в мотор надо отмываться. Блок предварительно в моторную увезем, зажмем коренные шейки, промерим сначала их, размеры напишем, потом с валом отдадим, потому что просто так в 0,25 шлифовать, еще раз говорю, нельзя, нужно обязательно зажимать шейки, потому что может быть не 0,25, там может быть 0,27 или 0,23, без разницы, то есть всякое разное бывает. Четких зазоров практически никогда не было, поэтому сначала замеряем, зажимаем, потом уже эти размеры отдаем с коленвалом, и после этого только вал шлифуется, так просто так мы не шлифуем без размеров. Ну, в принципе, все, на этом пока заканчиваем видео. И снова здравствуйте, пришло у нас время собирать i30, все подготовлено, автомобиль поднят, коробку здесь подокрачивать не нужно, здесь подрамник стоит и 2 подушки, поэтому здесь довольно-таки просто, даже можно руками, в принципе, мотор ставить. Бублик сейчас отвернем, чтобы фиксатор, ставим его обязательно перед тем, как машину выкатывать, дабы он не выпал где-нибудь. Далее, блок у нас собран моторным, привезли сюда его. Что хотелось сказать по поводу ремонта, то есть блок точенный, автовелт стоит, и в круг коленвал 0,25, но с коленвалом вышла незадача. К сожалению, не все от нас зависит, то есть этот автомобиль должен был уехать еще во вторник, но получилось так, что каким-то непонятным образом человек, который шлифует коленвалы, коренные 0,25 сделал правильно, а вот шатунный вместо 0,25 откуда-то взял цифру 0,5. Взял, шлифанул 0,5. Ну, это, конечно, беда полная. Первым делом взяли вкладыши 0,5, зажали в шатунах и измерили зазор 8 соток. Естественно, это много, естественно, это никуда не годится. 0,75 у нас нет по наличию. Поэтому коленвал пришлось, кто шлифовал этот вал, купить. Контрактный в стандарте. Естественно, 0,25 мы его шлифанули и поставили. Но сам факт того, что вот так вот это вышло, все дело не по нашей вине, скажем так, по вине вот того человека, который шлифовал. Но благо там начальство нормальное, то есть среагировали оперативно, нашли быстренько коленвал, без очереди его шлифанули, и вот оно так и есть. Но тот коленвал, получается, подарили этому шлифовщику. Теперь у него есть коленвал в 0,5. Уже он пролетел, поэтому там только 0,75 и единица. Как-то так. Ну, ничего страшного, то есть сейчас здесь уже все собрано. Еще раз говорю, 0,25 у нас все в круг вкладыши, поршня, автовелт 0,5. Сейчас ставим полуподдон, осталось, в принципе, не так уж и много. Полуподдон, поддон, плоскость здесь, как вы помните, тоже было просажено, сделано, плоское шлифование. Все, в общем, подготовлено
к окончательной сборке. Головка тоже у нас откапиталена, потом это все дело посмотрите, когда будем ставить ГБЦ. А сейчас полуподдон, поддон, маховик. И будем устанавливать на автомобиль. Я говорю, тут даже это все дело руками устанавливается. Мотор сам по себе легкий, 1.6 гаммовский. Не сцепление, что попадать. Как-то так. Приступаем к работе. Блок установлен на автомобиль. Поверхность обезжирена. Сейчас брызгаем клеем прокладку. По бокам здесь вот мажем герметиком. И начинаем устанавливать ГБЦ. ГБЦ у нас полностью откапиталена. Клапана, раковины убраны на выпуске. Особенно эта вся история. Фаски сняты, пришерошено, все притерто, сальники новые стоят. После полного, скажем так, ремонта зазоры, смотрите, как уходит. Вот это все написано, зазоры на выпуске, то есть 15 соток уходит после ремонта. Естественно, сейчас это все дело выставлено, еще раз говорю, 3 десятки и выпуск, 2 десятки впуск. Полностью вопросов сейчас головки никаких не будет, и ходить. Клапана менять не нужно, еще раз говорю. Что за мания такая ставить постоянно новые запчасти? Вот на улице стоит Каптива, будем скоро собирать ее. Человек сделал мотор, человек поменял клапана, поставил новые. В итоге даже за 1000 после ремонта, когда он проехал, это мы сделали в стороннем СТО мотор, поставили новые, все, но, как выяснилось, плохо прошарошили, неровно, скажем так, и притерли плоховато, и начинали появляться помаленьку прогары, то есть даже за 1000 уже появлялись прогары. Новые клапана люди ставили, для чего они их ставили, тоже непонятно. Поэтому всегда меняйте запчасти только те, которые необходимы. Допустим, клапана уже раковины очень глубокие, не убираются, тогда меняйте. Там вкладыши изношены, тогда меняйте. Если вот разбираете все в идеале, для чего их менять, не понимаю. Вы усугубляете ситуацию этим. Так, ну все, сейчас обезжириваем головку. Клей у нас стоит на готове уже, герметик тоже. Болты синей смазкой мажем и начинаем протяжку. Приступаем к установке ГБЦ. Так, ну что, головка у нас протянута, цепь установлена. Напоминаю, полностью комплект цепи у нас новый стоит, все по меточкам стоит. Натяжитель, успокоители. И шпонка опять-таки выпала. Посадили ее на клей, забили. Вещь такая аккуратная, то есть когда блоки таскаете, обязательно обращайте внимание, чтобы она не выпала нигде у вас. Иначе потом будете долго и упорно искать, куда у вас делать давление масла. А денется она вот через эту шпоночку, будет все улетать, скажем так. Осталась у нас передняя крышка, клапанная крышка и по большому счету не так уж и много. Сейчас снимем еще радиатор, промоем его, продуем. И в принципе все, будем запускать. А пока продолжаем сборку автомобиля. Так, ну что, автомобиль полностью собран, масло, антифриз залиты. Здесь изначально заливается через верхний патрубок, литра 3 заходит. Потом одевается патрубок, остальное заливается в радиатор, дабы не было воздушной пробки, дабы это долго все не прокачивалось. Так, все массы, естественно, как было, все это подцепили. Музыка тут подцеплена. Так, далее, что хотелось сказать. По поводу обкатки. От 200 до 500 километров нужно будет проехать, сделать первую замену масла. Обкатка мотора 3000 километров, не более 3000 оборотов. И в принципе все, потом масло менять раз в 7000, то есть а зимой можно и почаще. На зиму 0,30, зима 5,30, то есть идеальный, оптимальный вариант. Никакие 5,40, 5,50 сюда лить не стоит. Незачем это масло сюда доливать, то есть не предназначен в принципе изначально мотор для таких густых масел. Радиатор продут, промыт, все это дело. Там минусовой провод опять положили, как лежал. Так, с этим тоже все хорошо, в принципе. Греться теперь не будет, перегреваться, скажем так. Локальные перегревы не страшны теперь. Так, по цене точно не помню, в районе 85. Вышло 80-85, что-то такое. Сейчас будем делать заказ на ряд, и там уже окончательная стоимость будет, если на так на память не помним. Ну что, первый запуск автомобиля. Пробуем. Пробуем. Так, ключ у нас где? Ключ у нас в замке. Так, климат выключаем. Музыка выключена. Насос топливный как-то очень громко работает, на мой взгляд. Давление пошло. Никаких посторонних шумов, бряков, стуков, ничего у нас нет. Все слышите. Ну, сейчас выйдем, еще послушаете. Так работает ровно, никаких нареканий нет. Давайте все это дело снаружи послушаем.
Работает ровненько, чистенько, все хорошо, нет такого деления, как было раньше, это однозначно. То есть кто-то говорит, что когда убираешь катализатор, сразу появляется жор масла, когда полностью исправный мотор, жора масла нет. То есть есть естественный там угар какой-то, грамм 500-700 может быть на 7000. Это кто любит быстро поездить, это так, жора масла никакого нет. И возникает жор масла у некоторых какие-то клапана, рециркуляция на клапана крышки, либо самой клапана крышки, то есть сеточки рвутся маслоотделителя и масло напрямую летит в выпускной коллектор. И из-за этого еще может быть масло расход. Но никак не из-за того, что вы убрали катализатор. Да, я тоже советую катализатор убрать только крайний случай, когда он действительно разваливается, не надо все подряд убирать, тем более с нашими сейчас ТО, которые хотят вести, это будет очень затратно, поэтому убирайте только крайний случай, когда он разваливается. Так просто попросту не надо, всех гаражников слушать, у нас есть очень много СТО, по крайней мере в Тюмени. Там заезжаешь на масло замену, а там тебя уже приговаривают сразу катализатор, говорит, надо убирать, все, иначе мотор умрет, хана, жить не будет. Не нужно вот этих вот мастеров слушать. Ни в коем случае. Лезьте эндоскопом лучше, смотрите на него сверху, а там уже будет все ясно. Так, ну сейчас прогреваем, смотрим, чтобы нигде ничего не капало, не бежало. И в принципе автомобиль можно отдавать, все готово у нас к выдаче. Поэтому, наверное, на этом заканчиваем видео. До новых встреч, до свидания, не ломайтесь.